Ребята, хочу сказать, что завтра на моем канале будет стрим, а именно в субботу, 8 апреля 2017 года. И, в принципе, ребята, стрим на здесь будет топовый. Пожалуйста, поставьте колокольчик, чтобы его не пропустить. Стрим будет около 3 часов по МСК и до вечера. И, в принципе, удачного просмотра. Хей, hey, ребята, всем приветки, с вами Хейвел и, в принципе, да, ребята, это випка на хай наконец-то, собственно, новый появился, теперь могу парить и летать, в принципе, все узнать в видеоролике, спасибо за вашу активность, но надеюсь, что вы наберете быстренько 170 лайков и увидите сразу же новый ролик, погнали! Ну а перед просмотром данного видеоролика Рик Бейн угадал волю Майнкрафт. Этот парень просто топовое оформление, зацените его шапку. У него сейчас идет набор в спонсоры, так что можете, в принципе, стать у него спонсором. И думаю, какие-то подписчики к вам придут, и, в принципе, он снимает различные ресурс-паки, он стримит. И я думаю, что этот парень будет очень быстро развиваться. Советую вам зайти, в принципе, ссылочка на него в описании. Ну а мы переходим к видеоролику. Ребята, всем приветки, с вами Хейвил и принципе, ребята, у нас сегодня каточка, я надеюсь, я, этот парень не собирался ко мне строиться. И, в принципе, да, ребята, мы опять на хайпикселе, мы випы, теперь смотрите чат, чекайте, йоу, Хейвил, зелененький ник, все, что надо, да. А, и, в принципе, ребята, буду рассказывать, как я получил випку, и заранее хочу сказать вам огромное спасибо, то, что именно из-за вашей активности я снимаю для вас ролики, потому что вы реально очень реально активны, просто по 2000 просмотров буквально за двое суток вы набираете стабильно, и поэтому, почему бы не снимать для вас качественные ролики, это вип тоже, окей, погнали, погнали, про Ой, я очень сильно зацепил микрофон, и, возможно, у вас сейчас слышно было вот этот вот бред. Что за дичь? Объясните мне, пожалуйста, что это за дичь такая? Что это за дичь-то такая? О, опа, Оба, вот это я его красиво скинул. И да, ребят, я снимаю без шейдеров, так как вы сами просили ролики без шейдеров, и типа, мол, нас ты не показал нам свой РП без шейдеров. И я такой, типа, ну давайте я для вас зареку без шейдеров. А вот этот парень нас тоже бы зарекал, не против был бы зарекать со мной без шейдеров. Так, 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 да, ребят, у нас дома не было стримов, поэтому я решил для вас стримить начать. А, в принципе, вот эти вот субботу, 8 числа, 8 апреля. Да, у нас будет огромный стрим, ребята, именно завтра. И, в принципе, я надеюсь, что вы все будете на стриме. Вот, серьезно, приходите на стрим, мне будет очень приятно. Не уходите с него, пожалуйста, ведь ваша поддержка реально меня на стриме радует. Я не знаю, почему я цепляю по фильтр, микрофон. Не топ вообще, не топ. А, сложно. И, в принципе, мы лутаем в сундуке, надеюсь, что-то найду. Кстати, чуть не надел защиту 4. Осталось у нас 3 игрока, думаю, мы выиграем каточку, Наверное, будет катки 2-3 у нас. И да, ребят, так что обязательно завтра приходим на стрим в субботу. Он будет где-то с 3 часов МСК до, наверное, до самого вечера. Так, он у нас отлично просто. Шикарнейшим образом умирает. И, наверное, вот этого парня нам осталось убить. Ты какой-то тупенький чутка, парень, наверное. Да, мы тебя убиваем, и принципе, Мы переходим ко второй каточке. Короче, и вжух! Ну и вот у нас, это вторая каточка на карте Steampunk. И мне сразу просто с первого сундука попадается топовый дроп. Я надеюсь, здесь еще топовый дроп будет, да, у нас. Ой, все отлично. Нам, в принципе, даже вниз не надо идти, я уже все понял. Нам достаточно пробежать сюда. И, в принципе, ребята, что я вам хотел сказать? Давайте проведем не такой маленький интерак... интерактивчик. То есть вы напишите в комментариях, что вам нравится еще на моем канале. Допустим, я буду снимать Бедварсик, хгшечку, либо какой-нибудь антворсик. Можно было бы даже, в принципе, записать на каком-нибудь кристалликсе. А, вот этот парень у нас тоже умирает, как на кристалликсе. И вот этот парень у нас тоже не против был бы умереть, наверное, да? А, потому что он как бы жесткий такой, да, но в то же время не жесткий. А, отлично, мы его убиваем и, в принципе, теперь одеваемся. Раз, два, три, начало записи. Так, сила один, а, прочность отдачи. Я думаю, сейчас мы затащим, на самом деле, быстренько. И у нас не будет никаких проблем. И, ребята, пожалуйста, если завтра будет стрим, обязательно поставьте колокольчик, чтобы не пропустить его. Просто вот эта кно кнопочка справа от а, подписаться и поставьте сообщение о новых новостях на этом канале. И, в принципе, я надеюсь, что защита 4. Да, это защита 4. А, все просто идеально. Вот там парни у нас пропасться, да? Было бы. Ох, это что-то за то такие. Попал, попал, попал. Как он не умер-то? Окей, я, я убил. Я убил что, блин, я убил его с лука. Я убил его с лука. 15 хп остается у парня. И, в принципе, я бы его убил бы еще и так. 13 хп остается у парня, 11 хп остается у парня, и тут одни парни, и мы будем их сейчас убивать. Так-то я попал в тебя, бро. Я попал в тебя, братан. Кстати, сзади, главное, никто на не подошел бы себе сейчас. Было бы фейл такой, если подошел кто-то сзади. И сейчас мы попробуем закрыть вот этих парней, потому что они как-то пвп да, а закрыть было бы их наз. Так, оба на, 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 да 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 да, чпоньку убили его все-таки. <laughs> Окей, это было чутка капотно, но мы, в принципе, все сделали. Почему бы и не убить этих парней? И там парень лутается на центре, и это реально не найс. Nice. Ты офигел, бро? Ты не офигел ли? Ты не офигел? Сколько гореть-то можно? Алло, Вась. А, Вась, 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 Вась. Так, все. Да, кто меня стреляет-то еще? У меня еще кто-то посмел стрелять. Просто обалдеть. Осталось у нас три игрока, он, в принципе, один на центре. Я не знаю, каточка довольно большая, поэтому может даже а, вторую не снимать. А, вон у нас еще один парень. Так, накидываем просто с лука, ребят. Вы знаете, как я стреляю мастерски с лука, поэтому мне ничего не надо. В общем, мне главное лук, стрелы, короче, и все а, дела просто решаются сразу же. Я не знаю, если хотите, то напишите в комментарии, я обязательно сделаю гайд, как стрелять из лука. А, потому что, типа, а, как, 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 стрелять из лука, можно снимать, снимать гайд, да? Но если бы я умел из него снимать, я бы, кстати, попал в того парня. А, и, в принципе, было бы нас nice еще убить вон ту девочку, я попал в нее опять. Я просто отстрелил вот этих двух ребят. И они реально не понимают, что происходит. Но просто я играю с луком, а у меня нет стрел. Все просто идеально, поэтому надо идти враж по-любому так, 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 оба-на, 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 оба -на. опять оба-на, я не знаю, почему я говорить стал оба-на, и, в принципе, мы его убиваем, стрелы было бы неплохо сейчас найти еще стрелы, где стрелы, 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 это самое главное для меня, стрелы, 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 нету стрел, все идеально просто, ну, вы знаете, как я люблю, когда нету стрел, и где-то у нас была последняя, хотя... а, все, я выиграл, ребята, и, в принципе, наверное, мы äh, переходим к третью каточку, хотя, heavy lux, don't lux, короче, еще, ребят, погнали к третьей каточке. Ну и вот у нас вот эта третья каточка. И да, ребята, как вы знаете, я неплохо стреляю довольно с лука. Поэтому каждый лук в, в любом сундуке это самое приятное, что может быть мне попасться вообще ничего на грудь, не калмазный, все просто шика, Где меч? Где. А, где мой меч? А, -а, а В принципе, вот да, сейчас лука начнем расстреливать вот этого парня. Давайте. Раз, попадание, два попадания, три попадания. Я его убиваю. Вы просто понимаете, как я могу из лука просто по-мастерски стрелять. Поэтому, если хотите, я сделаю вам гайд по луку. И это реально будет полезный гайд. Я думаю, так лично, я так считаю. А -а так, попробую убить этого парня. Теперь я не знаю, почему под отравлением. А -а я вообще. Ни разу не попал, все, я его скидываю, от иди. В, в, смысле он выжил, алло, в смысле? И давайте вот этих парней сейчас попробуем из лука пострелять для начала, а потом уже будем добивать их как-то а, всячески добивать. А, будем всячески их добивать. Стрелы, спасибо, бро, я, в принципе, не против-то стрел. И а, я, в принципе, не против был бы убить вот этого парня, но он, походу... О, да, он разлетелся просто. Да, ребята, эта реально серия на луках зашла, потому что вы сами знаете, как я просто потом, по-моему, стреляю с лука. А еще вот с таким-то... Ой, с топовым сетом еще. сила 1, конечно, сила 3 было бы, было бы неплохо. На силу 3 лук. А, но, кстати, со стрелами у нас проблемы, поэтому я надеюсь, что счет, что-то у нас получится. Два килла с лука у нас уже есть. И вот этих парней было бы тоже неплохо убить с лука. Я попадаю, в него 87 хп у нас остается. У него остается 87 хп. И куда ты убегаешь-то? Куда ты, куда куда Ах, ты ж хитрюля-то, да? А вот такого не ожидал ты, в принципе, да? Вот такого он не ожидал. Нет! Нет! А, как он-то убежал. Ладно, пойдем сейчас добивать его по-быстренькому. Я еще строюсь без шифта, просто по-мастерски, как вы знаете. И. Так, до свидания, просто до свидания, короче, да? А, так, давай, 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 давай. Нет, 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 он, он... А, он умер, короче, он умер из-за эндерперла. Так, кидаем ему позинку. И вот это вот в комбо его, в комбо его, в комбо его, в комбо его. О, победа, ребят. И, в принципе, дрейся каточка слишком быстрая. Вы поняли, какой я жесткий на луки. Но ну, а с вами был Хей, ребят. Поставьте лайк, пожалуйста, и подпишитесь на канал. Завтра стрим. Всем удачи, ребята. Всем э -э пока. Бай-бай, короче, народ.